Тотя дуже хороша дівчинка. Не ганіть, що я на неї гнала. Все хорошо, провели хорошо время. Я, звісно пожарила шашлыка. Вони люблять ці настольні ігри. Денчик. Денчик, ну, Вони хотіли допомагати. Я і іграти свої ігри і пішла сама жарити шашлик. той. Я купила маленький м -м, от маленький мішочок купила. Чувство, я подумала, що мені його хватить. А мені його не вистачило. Якби я була в лас Vegas, я б то шашлик не пожарила. А так як я нахожусь в лісу, ну, жару немає і все. Я насобирала дров. А вони ж грають тут в хаті в ці ігри настольні. Я прислала відео ну, коротко, що показую. Я насобирала дров і вот ждите, мол, долго, я буду довше, ніж планувала зробити шашлик. Вони тут були в шульці. Бойскаут, бойскаут, Boy Scout, Boy, boy Gobert, Girl Scout, Girl scout. Якби вони, отак жаль, вони все вже би, вже сіли б на машину і поїхали б за тими углями. Это. А, і що і що? І шашлик вийшов офігення, тому що вона на дровах І він якийсь такий був запашний, такий добрий. Мала була дуже-дуже рада. 300 раз мені спасибо, 300 раз мені спасибо. Доця дуже хороша дівчинка. Не ганіть, що я на неї гнала. Я гнала на парикмахерів, которые які... тут красять там Я їй пропонувала. до ну, щоб... Вона не захотіла. Я їй в Лас Вегасі пропонувала до моєї мастерства, до моєї Еліни. Вона не захотіла. І тут я говорю, що давай до Українки. Вона не хоче, ну і що. Очень у нее была злая. Чего ты не согласилась? Тебе я советую. Ну, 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 бачите, что. Вообще девочка очень, она очень добрая. И умная не по годам. Надо на меня вы там со своей колокольни. Хейтеры в сранье. Вот. Ну, ничего, оно так. Нормальная у стрижка. Ну, стрижка хорошая, а то чуть-чуть это как бы это зеленый оттенок. Ну, я думаю, можно смыться. Ага. Муж, короче, пригласил в ресторан. Какой-то очень там крутой. Выслал мне ссылку на этот ресторан, чтобы я порылась и нашла себе то блюдо, которое я там ну, хочу заказать. А я как открыла, а там и кистики. Опять денчик. Опять... Сейчас толкну. Денчик, иди отсюда, давай. Вигнала. А там такі блюда, що я взагалі не знаю, що воно таке. І я з кривого рогу. люди, що ви мені показуєте? І переводчик мені не допомагає, що воно таке, я не знаю. я відкрила, що там люди еті... ну, обзори на те, що вони заказують, і фоткають. І там вони якось то описують, хоч болі. Більш... І я хоч картинки подивилась, бо в меню немає картинок. это. <къех> И потом говорю Стивену, не, я все-таки растеряла, там такое все красивое, вкусное, так все выглядит. Я говорю, давай ты будешь заказывать, а я буду около тебя есть то, что ты закажешь, потому что я не узнаю эти все блюда. Что пойдем в ресторан? Ресторан в Атланте, в центре. Пойдем в ресторан, потому что э, ну, понимаете, американец подвезет колхозницу на симфонию. Стивен дуже любит классическую музыку. Он в ней шарит, он знает все произведения, он ее слушает с удовольствием, с наслаждением. Когда мы с ним бываем еды в машине, он включает. я терплю, я просто терплю. Есть некоторые произведения, которые мне приятно слушать, а есть, которые неприятно мне их слушать. Но я терплю, потому что ему оно нравится. Нехай слухает. Вы же тоже терпит, когда я включу свои Для него тоже. Он дивится на меня. Ну что ты, колхоз. А, только мужчина, короче, интеллектуал. И, короче, он хочет меня повести на вот эту симфонию, а потом в ресторан. То ли сначала ресторан, а потом симфония, то ли, то ли наоборот, не знаю. Короче, в Атланте там не видела, не показала рекламку. Это, ну, это, сим... это будет квартет. И такая это красивая картинка. Они на сцене, и вся сцена обставлена, на ней стоят свечи горят, и они в этих свечах сидят, значит, и играют там виолончели, скрипка, все, что я знаю. Ну, в общем, а, так, это, пойдем на симфонию. Валя, первый вопрос. Как долго будет длиться концерт? Как долго мне терпеть? Говорит, ну, около часа. Ну, думаю, ладно, час посижу, ради ресторана. Mm -hmm. <laughs> Хейтерам на радость. Вот. И что ж, я сегодня наряжусь, а надо да, все ж помыть голову, м -м, покупаться, <laughs> повычищать грязюку с под Может, трошки накрашусь, что дину, не знаю, может, свой красный костюм, а может, нет. Посмотрю еще. Погода такая дождливая. Может быть, джинсы вот эти такие. Вот у палаца у меня классные, мне не нравятся. <coughs> И блузочку. Ну, короче, подивлюсь, я коздинусь. Вот. И что я хотела? И поедем на цю культурное мероприятие. Что за Памяти нема. Ну, короче, колхозницу вывозят в люди. Иногда выгуливают на дочь не гоните. Я ее люблю, а нам она меня тоже любит. У нас с ней очень хорошие отношения. Мы такие прям, ну, я не мама, и ну, вполне себе дружеские, уважительные. Вот. Она очень добрая. Очень хорошая девочка. Талантливая. У нее же бабушка еврейка. Ее бабушка русская еврейка прабабушка и прадедушка сбежали с России, как в вот те годы, когда все текали революция, когда чешу, не евреи. Вот. И поэтому Дуция талантливая девочка. Но ну, она действительно, она рисует, у нее голос шикарный, на ее голос просто пипец как усильный. Она могла пить ты, вот, вот эту вот сферу, вокальную, но она как девочка особо одаренная, то она говорит, ну, мне оно хлеба не даст. Пение хлеба не даст. Таких певцов типа куча, надо что-то другое. Ну, она выбрала вот эту стезю, где рисование. Это веб-дизайн. Вот. Поехала додому. Недельку у нас погостила. Со Стивеном они ездили в этот, в Океанариум я наездила. Решали вопросы, папа решал доценные вопросы все, которые ну, накопились за год. Вот, потом что, в магазин ездили, что скупилась ей. То, то и надо, то и надо, папа купил. Потом мы некоторые вещи из Лас-Вегаса в коробках, было, я даже не знала, это были ее вещи. Mm. там не вещи носить, а картины какие-то, игрушки какие-то мягкие, там она собирает какие японские чешу. Мы привезли их с Лас-Вегаса сюда, и в этот раз они их перепаковали, чтобы покомпактнее, и отправили, хотела новой почтой. Ну, почтой отправили в Нью-Йорк. Все, девочки, рассказала вам все все хорошо. На дуцу не гнать. Я и так, блядь, вообще нельзя ничего рассказывать. Расскажите про вашего сына, а покажите вашего сына, вы что вообще? На что вам надо? Тут за два слова сказала, уже обосрал из ног до головы. А еще сына покажи, расскажи. Дети это святое. За них нельзя ни рассказывать, ни показывать. Вот. Что тебе А что, короче, я голодная. Мне надо вот доисты. И <coughs> всем спасибо за внимание. Всем пока. До новых встреч. Если что, вспомню сейчас еще расскажу. Бомба. Не выдержала, включила. А для рыбы моя отдельная рекомендация под вот этой барамуди, если я правильно произношу. Барамади, барамуди. М -м -м. Просто ресторанная. Я так, пожарила отлично.